работать над своим пассивным доходом. Parce que quand Потому vous-même et le plus de gens possible, Когда вы сами, qui как augmente, можно больше et de людей, faire augmenter ça régulièrement, да, chaque и mois, это надо еще поднимать каждый sur un месяц. smart delivery, Когда много людей на умной доставке, c'est automatique. это On n'y автоматически. pense pas. Мы не Vos думаем. gens, ils n'y pensent pas. Ваши люди об этом не думают. Ok, c'est un ou deux produits. Один-два продукта. C'est rien. Это не C'est une что, plaisanterie. шутка. Mais c'est fait. Мелочь. Automatiquement, Но оно сделано, tous и les все. mois. Pim, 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 pim. Каждый месяц, раз, Qu'est-ce qui va se раз passer? идет. Что будет происходить? Jouez le jeu avec moi. Поиграйте в эту игру со мной. Mental, imaginez. Ментально. Ah, ok. Certains d'entre vous, Некоторые из вас, votre objectif, ce serait d'avoir 10 Vache. cycles par mois цель, déjà. к примеру, было бы 10 циклов делать. Par mois déjà. Месяц. Уже хотя бы. D'accord? D'autres c'est 25, d'autres c'est 50. d'autres- 5, у других À 50. un moment donné, В определенный момент rien qu'avec les smart delivery automatiques, с одной dans votre только умной доставкой, автоматической, да, доставкой вашей группы, groupe, 10 cycles. 10 циклов. Rien qu'avec les smart delivery. С одной только умной доставкой. Да. 20 cycles, 20 циклов, 50 cycles, 50 циклов. 100 cycles dans le mois, rien qu'avec les smart delivery déjà. За счет одной только умной доставки. 500 cycles, etc. Rien qu'avec les smart delivery. С одними только умными доставками. Revenu passif. Это пассивный Автоматически. доход. Автоматически. Sans parler, Уже не говоря tous les nouveaux démarrages, о всех новых les подписаниях, promo packs, les machins, les ci, les là qui viennent se Promo rajouter à packs, tout ça. которые добавляются ко всему. Et ça, c'est vraiment Это le revenu действительно passif pur. чистый пассивный доход. Et qu'est-ce que c'est 60 cellules? Что такое 60 CV? 60 c'est un seul ou deux? 60 CV это будет одна или две? Один. Один. Voilà, un réserve. Вот, один резерв. Ça devrait être deux Baolife. Два балайфа, да? Ой, скоро будет. C'est quoi? Что это? Умной доставки? Vous savez, vous connaissez l'histoire d'Eric avec ça? Знаете историю Эрика с этим, да? Vous connaissez? Знаете? Вы- Tous? Non, pas tous. Все? не все. Quand on était dans Vision il y a 20 ans en arrière, Когда мы были в Визионе, в Вижене 20 лет il n'y назад, avait pas Internet, не было il n'y avait pas les интернета, smart delivery, не было умной ça доставки, n'existait pas encore. не было такого, не Mais существовало. il y avait l'activité mensuelle, c'était Ну, была. c'était, 180 un pack à 180 $. Активность был пак на $180. Mais il fallait l'acheter, il Надо fallait было купить, payer, etc. заплатить, заказать там и так далее. Et à un mois donné, Eric, il И в était en tournée, определенный etc., месяц etc. Эрик там ездил в турне, там, сям, Et il a oublié и забыл de faire son activité. сделать свою активность. Il a juste perdu un chèque de plus de 100 000 И $. всего лишь из-за этого он потерял чек $100 000. Ему не выплатили. Ничего. 100 000 $. Да, $100 000. S'il y avait le smart delivery, Если бы была умная доставка, qui ne pense pas, c'est fait. Pip, pip, он бы не automatique. думал об этом, оно бы автоматически сделалось. Aujourd'hui, il y a smart delivery. Сегодня есть умная доставка. Et ici, pourquoi j'ai mis 100 CV? Вот здесь почему я написал 100 CV. Parce que moi, je voudrais qu'on développe la culture, Я pas du 60 хотел CV, бы, mais du 100 чтобы CV ou plus. Мы развивали культуру не 60 CV, а Mais 100 100 CV ou plus. CV или больше. C'est 40 CV de plus. Это на 40 CV больше. Pour chaque personne, Для каждого tu человека. le sens presque pas. Практически не почувствуешь. Mais ok, franchement, Ну честно, moi, un truc comme ça par mois, je fais quoi avec ça? одна такая в месяц. Что я буду с этим Je делать? fais quoi avec ça? Что мне с Moi, этим? tous les mois, je suis en déficit de У produits. меня каждый месяц нехватка продукта, Ou дефицит. il me manque Или мне не du sérum, хватает ou il me manque du réserve, ou il me manque de la сыворотки, не LPM. хватает ok. резерва или Toujours. IMPM Tous les постоянно. mois, moi, c'est 200-300 CV, commande Каждый personnelle. месяц 200-300 CV, только мои личные заказы. Donc, c'est facile. Это легко. Mais Non. si vos gens, Если s'il ваши y a une culture dans люди, le groupe будет эта культура à 100 CV на 100 ou CV plus, или выше. d'ailleurs en Europe et maintenant sur SNG, Кстати, ils в commencent à le faire aussi. Европе сейчас и по Il y a СНГ des также promos, quand tu fais начинают 100 CV et выпускать, plus, tu reçois un produit cadeau. что когда ты делаешь 100 CV и больше, активность, да, то ты получаешь подарок. Moi, tous les mois, je reçois un pack de réserve gratis. Я каждый месяц получаю в подарок пак резерва. Даром. Хорошо, спасибо, compagnie. Si, au lieu de faire 60 CV, Если вместо того, чтобы делать 60 CV, votre groupe est en smart delivery avec ваша 100 группа CV, на умной доставке по 100 CV, qu'est-ce qui se passe? C'est que, что par произойдет? exemple, pour faire 10 cycles, К примеру, чтобы сделать 10 циклов, 50 cycles, 100 50 cycles, циклов, 100 циклов, ils ont 1000 cycles. ну Comme 1000 ça, ça циклов. va faire des gros chiffres. Ça va. Как-то большие цифры покажут.
3 человека. Non, plutôt, ouais, par exemple, il faudrait 1000 personnes. К примеру, нужно было бы 1000 человек, C'est un exemple comme ça. Пример. En chiffres pour que vous compreniez. 1000 personnes 1000 человек, pour faire tant de cycles которые должны столько-то à циклов. 60 CV de Smart Delivery. И чтобы они брали по 60 CV умную доставку. Si ils Если font le Smart Delivery à 100 они CV, будут делать умную доставку по 100 CV, ça descend à 600 personnes. получается, нужно 600 человек. 400 personnes de moins. На 400 человек меньше. 40%. Да. Минус 40%. Sur 10 personnes, ça passe à 6. От 10 переходит на 6 человек. C'est, Это, vous vous rappelez le point de bascule? помните, переломный момент? Un petit truc Маленькая avec un вещь, effet. а эффект большой. Ok. Développer cette culture. Hein. Развивайте такую культуру. Avance. Вперед. Et je vais